Дорогие, попутно еще у меня сохранилась фотография в семейном альбоме. Эта фотография, она изображает приезд брата Николая Петровича Храпова в Куйбышев, теперь Самара. И что вы думаете, мы все собрались, братья Николай Петрович, Юрий Сергеевич Грачев, его супруга Марья Федоровна, его мама Анна Ивановна, мой отец Марк Львович и другие братья и сестры, родные и близкие, на крыльце родового дома Грачевых. И вы знаете, все так рады этой встрече. И я так думаю, дорогие, что это очень знаменательная фотография. И я включаю ее для того, чтобы кто-то порадовался тоже вместе со мной. Благодарю вас.